로마서 16장은 바울과 함께 세계보고 말하는 어마어마한 사명을 감당했던 사람들의 모습입니다. И от Римлян видно местописание, где говорится о тех людях, которые вели проповедование вместе с Павлом. 로마서 16장을 바울이 마지막 이렇게 정리하면서 이제 두 번째 사람 브리스 아굴라에 대한 기록이 되어 있어요. И именно в последней главе именно Павел говорил о Прискиле и Акиле. 이 사람의 특징이 있습니다. И есть особенности этих людей. 여기에 보니까 전도자 바울을 위하여 목숨을 걸었다 이렇게 나와요. И здесь говорится, что ради благовестника Павла они даже, получается, поставили свою жизнь на смерть. 사람이 아무 데나 목숨 걸지는 않거든요. Потому что не любой человек это может сделать. 목숨을 걸어도 아깝지 않은 가치를 봤을 때만 가능한 겁니다. Это было возможно только тогда, когда человек выявляет ценность, почему он это должен сделать. 그래서 많은 사람이 국가의 목숨을 바치기도 하죠. И поэтому многие люди даже трудятся ради страны. 어떤 경우는 가족을 위해서 목숨을 바치는 경우도 있고요. А бывает так, что один человек может даже умереть из-за своей семьи, 근데 또 родных. 어떤 사람은 돈에다 목숨을 바치는 경우도 있어요. Но есть человек, который из-за денег. 이제 그건 본인이 그렇게 중요하게 봤다는 거죠. Это говорит о том, что человек сам знает, что для него важно. 근데 본문에 나오는 브리스 아굴라는 국가도 아니고 그렇다고 가족도 아니고 돈도 아닙니다. Но Прискила и Акила, которые говорится в Библии, у них не было, они не думали либо о денег или о семье. 그는 복음 전하는 전도자에게 목숨을 바쳤어요. А они, наоборот, служили ради миссионерства. 성경에 보면 이렇게 목숨을 바친 사람들이 많이 나와요. И в Библии очень много людей, которые, получается, погибли из-за слова. 모세라는 사람이 성경에 보면 아주 재미나게 기록돼 있어요. И даже Моисея мы знаем хорошо в Библии. 그게 40살 때는 목숨이 아까워서 도망간 사람이었어요. И это человек, который в 40 лет убежал от служения, потому что боялся умереть. 근데 80이 돼서는 자기의 목숨을 걸고 하나님의 뜻을 위해서 도리어 이제 애굽으로 찾아간 사람입니다. Но когда ему было 80 лет, он ради Божьего плана пошел в Египет. 또 성경에 보면 다니엘이라는 사람이 나와요. И в Библии есть также человек по имени Даниил. 그는 나라가 망했고 포로로 끌려갔습니다. Даниил, его страна, получается, попала в плен. 근데 포로로 끌려갔는데 이 다니엘에게는 그 끌고 간 나라가 특별한 혜택을 줬어요. Он попал в плен, но именно эта страна, куда он попал в плен, дала ему такие привилегии. 왕궁에서 생활할 수 있는 그런 혜택을 준 거예요. У него была такая особенность, что он мог жить во дворце. 그리고 왕이 요청을 했어요. И даже сам царь предложил ему: 나를 좀 도와달라고. «Помоги мне». 근데 이 다니엘이 거기서 목숨을 걸고 안 하겠다 그렇게 나옵니다. Но Даниил сказал, что он не будет это делать. 그 왕이 되게 좀 충격받았겠죠. 왜 이럴까 이렇게. И, наверное, этот царь немножко получил шок, потому что он отказался от его предложения. 다니엘이 이렇게 결정한 거는 딱 하나 있습니다. 하나님의 뜻이 아니다 이렇게 본 거죠. Почему Даниил принял такое решение? Потому что он понимал, что это не Божий план. 다니엘의 그 세 친구도 똑같습니다. И даже 3 друзья Даниила тоже было так. 그들에게도 특별한 혜택을 줬는데 그걸 다 거부하고 차라리 우리는 불에 다 죽겠다. 그러고서 결단한 장면이 나와요. Им тоже было дано такой шанс, но они сказали, что мы не будем это делать, даже если мы умрем. 에스더도 마찬가지입니다. И Исфирь тоже так. 포로로 끌려갔지만 그가 왕후가 됐어요. Она попала в плен вначале, но в конце концов она стала царицей. 참 여러분 노예로 끌려갔다가 왕후가 됐다면 굉장한 출세를 한 거예요. И если, получается, человек поправился, но после того он пошел на большое положение, место это очень большое значение. 웬만하면 이제 살려고 할 텐데 그 에스더는 목숨을 걸고 자기가 죽겠다 이렇게 나옵니다. Но Исфирь до этого она сказала, что даже если она умрет, она будет это делать. 자, 이런 사람들이 성경에 굉장히 많이 나와요. И очень много людей в Библии таких. 어떻게 이게 가능했을까 하는 거죠. И говорится, как это было возможно. 세상이 알지 못하는 가치를 보았기 때문에 그런 거예요. Потому что они увидели ту ценность, которую мир не видел. 오늘 본문에 나온 브리스 아굴라의 경우도 마찬가지예요. И Прискила и Акила, который сегодня говорится в нашем местописании, тоже так. 자, 이들이 이렇게 목숨을 바칠 수 있었던 이유, 우리는 성경을 통해서 좀 찾아볼 필요가 있어요. И через Библию нам необходимо выявить, как они, получается, приняли такое решение. 왜냐하면 우리도 이런 가치를 발견한다는 것은
행복한 일이기 때문에 그렇습니다. Почему? Потому что мы тоже должны выявить эту ценность, только так мы сможем стать счастливы. 이 사람이 오래 사는 것만 복이 아닙니다. А то, что человек проживает долгую жизнь, это не только. 생명을 걸 만한 가치를 발견했다면 그 자체가 행복한 거예요. Если человек выявил ценность, для чего он должен жить, это и есть счастье. 여러분이 생명을 걸 만한 가치를 발견했습니까? Выявили ли вы свою жизнь? 내 인생에 그게 없다 그러면 사실 슬픈 거예요. А если нет этого в вашей жизни, то это очень грустно. 자, 첫째로 이들이 어떻게 해서 생명을 바칠 수 있었을까? 첫 번째입니다. И первое, говорится, как они смогли, получается, готовы были умереть. 사도행전 2장 10절을 읽어보면 우리는 아주 중요한 것을 발견할 수가 있어요. И именно через деяние мы сможем прочитать это. 초대교회 성도들이 마가다락방에 모여서 그들이 기도하고 있을 때였습니다. Это тогда, когда верующие ранней церкви собрались на горнице Марка и молились. 그때 성경 사도행전 2장 10절에 보니까 로마에서 온 나그네가 그곳에 참여했다 이렇게 나와요. И именно во второй главе в 10 стихе говорится, пришедшие из Рима. 여러분 이때는요 이 복음이 아직 예루살렘을 떠나서 다른 나라로 전달한 적이 없는 거예요. Потому что это было то время, когда еще с Иерусалима никуда не было еще проповедовано. 자, 그러면 로마에서 왔던 사람이 여기에 참석해서 복음을 들었다면 이 복음이 그 참여한 사람이 브리스 아굴라 부부였던지 아니면 이 사람에게 복음을 들었던지 아마 이런 과정이었겠죠. Наверное, это было тем случаем, когда они смогли услышать об этом. 놀랍게도 그곳에서 그는 마가다락방의 역사를 체험했다는 겁니다. Но говорится, что они именно испытали действие на горнице Марка. 마가다락방의 역사가 뭐죠? А что такое действие на горнице Марка? 마가다락방에 모였던 사람들이 그들이 가지고 있던 신앙의 모습을 이들이 본 거예요. Они видели ту сторону, ту ситуацию людей, которые собрались на горнице Марка и молились все вместе. 그들은 세 가지의 결론 낸 사람들이었어요. И это те были люди, которые поставили 3 заключения. 그리스도가 인생 모든 문제의 답이다라는 데 결론 낸 사람들이었어요. Это те люди, которые поставили заключение, что Христос является всем. 그리고 그가 예수라고 하는 것에 결론 낸 사람들이에요. И это те люди, которые поставили заключение, что Иисус является Христом. 또 하나는 이 복음이 증거되면 어떤 현장이든 그곳이 하나님 나라가 임한다는 것을 믿었던 사람들이에요. И это те люди, которые верили, что когда будет проповедано Божье Слово на местах действий, то снизойдет Божье Царство. 아무리 강한 강대국 로마라도 이 복음이 들어가면 바뀔 수 있다는 확신을 가지고 있던 사람들이에요. Это те люди, которые имели уверенность, даже если Рим являлся в то время большой державой сильной, если было проповедано Евангелие, то все сможет. 그리고 세 번째는요. 이거는 우리 힘으로 우리의 지식으로 하는 게 아니라 하나님의 영, 성령께서 하시는 일이라는 것을 확신했던 사람들이에요. И в-третьих, это те люди, которые имели уверенность в том, что Бог сам делает, а не они. 이것을 그곳에서 체험한 겁니다. И они испытали это на этом месте. 참 놀라운 것은요. 어떤 사람은 예수님을 공생에 3년을 쫓아다니면서도 그게 믿어지지 않아가지고 떠난 사람도 있는데요. Есть какой-то человек, который в течение 3 лет следовал за Иисусом, но в конце концов ушел от него. 이 브리스 아굴라는요. 그야말로 한 번 참석해서 그들을 보고 함께 기도한 것밖에 없는데 완전히 변했어요. Но Прискила и Акила, они только видели ту сторону людей, которые молились, смотря на это, они изменились. 어떤 사람이 이런 얘기해요. 신앙생활을 오래 해야 되는 거 아니냐고. 그렇지 않습니다. Какой-то человек говорит, нужно же вести долго верующую жизнь, но это не так. 꼭 오래 하는 게 나쁜 건 아니지만 그게 반드시 답은 아니에요. Конечно, долго вести верующую жизнь это неплохо, но это не ответ. 이 브리스 아굴라 보세요. Посмотрите на Прискилу и Акилу. 예수님도 그랬습니다. 나중된 자가 먼저 될 수 있다고. Иисус сам сказал, что человек, который последний, может стать первым. 그 영적 세계를 체험하는 것은 오랜 시간이 필요한 건 아니에요. А для того, чтобы испытать духовный мир, нам не нужно много времени иметь ради этого. 오늘 이 자리가 바로 브리스 아굴라 같은 변화의 자리가 될 수 있는 줄로 믿습니다. Я верю, что именно сегодня это станет тем временем, чтобы вы изменились, как Прискила и Акила. 그곳에서 그는 완벽한 인생 문제의 답을 발견한 거죠. И потому что они на этом месте выявили единственный ответ своей жизни. 왜 모든 사람은 이 고통 속에 살까? Почему многие люди живут внутри страданий? 여러분 오늘날을 어떤 학자가 이렇게 얘기하더라고. 전쟁의 시대다 이렇게 얘기하더라고요. И какой-то ученый объясняет так, что в последнее время войны. 뭐 사람들은요 세계 1차 대전, 2차 대전을 겪고 나서 전쟁이 얼마나 참혹한지를 알기 때문에 안 할 줄 알았는데 아닙니다. 지금 21세기에 지금 시대를 학자가 뭐라고 하냐면요 전쟁의 시대라고 얘기해요. И после Первой и Второй мировой войны вроде бы казалось, что люди теперь не допустят больше войну, так как видели всю эту трагедию, но они все равно продолжают 지금 это 전 делать. 세계가요 큰 전쟁의 소용돌이 속에 지금 막
들어가고 있는 거예요, 지금. И весь мир сейчас, получается, начинает воевать друг с другом. 저 흐름이에요, 흐름. 이게 재앙의 시대가 이렇게 돌아오고 있는 같은 흐름을 보고 있는 거 우리가. И это такое течение, получается, все за одним бедствием следует. 이걸 뭐로 막을 수 있겠습니까? А как мы можем это остановить? 여러분 성경에 보니까요, 블레셋이 이스라엘을 계속 공격했어요. И Библия говорит, что филистимляне без конца атаковали. 그때 사무엘이 빨리 발견했어요. Но тогда Самуил выявил, 이 재앙을 막는 것은 하나님의 능력밖에 없다. что эту войну может остановить только Бог. 그래서 전 백성을 미스바로 모아놓고 거기서 그들이 회개 운동을 시작했어요. И он собрал всех верующих на движение Массифу, и все они начали молиться. 놀라운 역사는 사무엘이 있는 동안에 이스라엘에 전쟁이 없었다. 이렇게 나와요. Произошло такое удивительное действие, что пока жил Самуил, в ту эпоху войны не было. 이 전쟁의 시대를 막을 수 있는 것은 복음밖에 없습니다. Потому что только Евангелие может остановить войну. 그냥 복음 없는 교회들 가지고는 안 돼요. И нельзя, чтобы были только церкви, которые не имеют Евангелия. 우린 역사를 통해 압니다. Мы через историю знаем. 중세 시대 그 많았던 교회들은 전쟁을 못 막았어요. И все церкви, которые были в Среднем веке, они не смогли остановить войну. 왜냐? 그들은 복음이 아니었기 때문에. Почему? Потому что у них не было Евангелия. 종교를 가지고는요, 도리어 재앙을 불러와요. А наоборот, имея религию, наоборот, можно призвать эту войну. 복음이 아니면 재앙을 막을 길이 없습니다. А кроме Евангелия нет пути остановить войну. 이것을 이 프리스 아굴라가 발견한 거예요. Прискила и Акила те люди, которые выявили это. 여기 계신 저와 여러분이 이 답을 가져야 할 줄 믿습니다. Я верю, что мы, которые находимся здесь, будем иметь этот ответ. 이것만이 유일한 이 땅의 저주 재앙을 막을 수 있다. И только это может остановить бедствие этой эпохи. 그래서 우리가 그리스도를 정말 정확히 알아야 돼요. И поэтому нам необходимо конкретно и точно знать о Христе. 그리스도를 알려면 영세전 그리스도에 대한 이해를 알아야 돼요. А чтобы понять Христа, нужно знать о Христе, который говорился нам до сотворения мира. 창세기 3장 15절에 이미 영세전부터 우리가 답을 줬어요. 여자의 후손이 와서 뱀의 머리를 짓밟을 것이다. И именно в Бытие 3 главе 15 стихе нам было обещано, что придет Христос и сокрушит все силы сатаны. 인간이 나밖에 모르고 나 중심인 거 이것을 막을 수 있는 길은 그리스도 외에는 답이 없습니다. И только Христос является единственным ответом, который может разрешить все. 성육하신 그리스도를 알아야 돼요. И нужно знать о Христе, который является совершенным. 요한복음 1장 14절 말씀이 육신이 돼 우리 가운데 거하였다 그랬어요. И от Иоанна говорится, что Слово стало плотью и пришло к нам. 빌립보서 2장 6절로 7절에 보니까 보좌에 계신 하나님이 인간의 몸을 입고 이 땅에 오셨다 그랬어요. И Филиппийцам 2 глава, в 6-7 стихе говорится, что Христос сам пришел на эту землю. 그래야만이 지금 우리와 함께 하시는 그리스도가 깨달아지는 겁니다. И нужно понять о том Христе, который сейчас пребывает вместе с нами. 인간의 문제는 그리스도 아니면 해결할 길이 없어요. А людские проблемы невозможно разрешить, кроме Христа. 그리고 부활하신 그리스도를 이해해야 돼요. И также нужно знать о Христе, который воскрес. 요한복음 11장 25절에 보니까 나는 부활이요 생명이니 나를 믿는 자는 죽어도 살겠노라고 얘기하고 있어요. И от Иоанна 11:25 говорится, а тот, который верит в меня, даже если он умер, оживет. 영원히 함께 하시는 그리스도를 이해해야 돼요. И нужно знать и понимать о том Христе, который пребывает с нами вечно. 재림의 주로 오실 그리스도를 알아야 돼요. И нужно знать о Христе, который придет. 여러분 심판의 주는 딱 하나가 기준입니다. Есть только один критерий суда, судного дня. 복음 안에 있는가, 복음 밖에 있는가. Говорится, находишься ли ты внутри Евангелия или нет. 그리고 성도들을 부활시킬 그리스도를 이해해야 돼요. И нужно знать о том о Христе, который воскресет всех верующих. 이런 그리스도를 이 브리스길라 아굴라 부부가 정확히 알았다는 거예요. Говорится, что супруги Прискила и Акила знали эту тайну. 사도행전 18장에 보면 이런 말씀이 있습니다. Даже в Деянии 18 главе есть такое слово. 알렉산드리아에서 활동하고 있는 아볼로라는 사람이 있었어요. И был один человек по имени Акила, который служил. 근데 이 사람은 뭐라고 표현하냐면요. 말을 잘했다 이렇게 나와요. И что он говорится, что он хорошо мог говорить. 그리고 성경을 잘 알고 있었다. И также знал хорошо Библию. 근데 그게 특징이 하나 있어요. Но у него была одна особенность. 그는 주의 도를 배워서 알았다 이렇게 나와요. Говорится, что он всегда учил. 여러분 신앙생활을 배워서도 알 수 있습니다. Он учился, и только так можно узнать. 그러나 배워가지고는 인생을 바뀌지 않아요. Но жизнь не изменится, если мы будем только учиться по Библии. 뭐 신앙생활 계속 따르고 들으면 알지요. Конечно, если мы будем без конца слушать, мы будем знать. 그러니까 이 아볼로라는 사람은 복음은 들어서 알겠는데 역사가 안 일어나. Ну, Акила, он знал знаниями, но у него не было действия.
18장 26절에 보니까 이 아골라 부부가요. 브리스 아골라 부부가 그 아볼로를 데려다가 복음을 설명해 주는 장면이 나옵니다. И здесь говорится, выходит такой стих, когда Прискила и Акила начали объяснять и учить Акилу правильному. 이렇게 합니다. 그가 회당에서 담대히 말하기를 시작하거늘 그게 아볼로입니다. 아볼로가 막 사람들 모아놓고 막 뭐 강력하게 지금 메시지를 하는데 역사가 안 일어나요. 그런데 브리스가 아굴라가 듣고 데려다가 하나님의 도를 더 정확하게 풀어 이르더라 이렇게 나와요. И говорится, когда проповедовали Прискила и Акила, наоборот, произошло действие. 여러분 평신도인 아굴라가 목회자인 아볼로를 데려다가 복음을 설명해 줬어요. Получается, единственный просто простой верующий начал лучше говорить проповедь, чем пастор. 이거는 왜냐하면 지식으로 알리는 게 아니기 때문에요. Потому что не только знаниями мы можем говорить. 내가 체험한 복음을 말해준 거예요. Мы можем говорить о том Евангелии, которое мы сами испытали. 어떻게 되냐? 아볼로가 그 말을 듣고 충격을 받고 변화가 됩니다. И этот пастор Акила, услышав об этом, он, наоборот, получил шок и изменился. 그러면서 그가 많은 사람에게 그리스도를 전하는 사람이 돼요. И он стал тем человеком, когда начал проповедовать только о Христе. 그래서 28절 보니까 아볼로가 이렇게 바뀌었어요. И в 28 стихе говорится так. 이는 성경으로서 예수는 그리스도라고 증언하여 공중 앞에서 힘있게 유대인의 말을 이기미르라. Ибо он сильно опровергал иудеев всенародно, доказывая писаниями, что Иисус есть Христос. 자, 이걸 통해 알 수 있는 게 뭐냐면 이 브리스가 아굴라가 복음에 대해 정확히 알고 있었다라는 거예요. И мы можем знать о том, что Прискила и Акила конкретно знали об Евангелии. 두 번째는 그는 전도자의 삶을 살았던 사람입니다. И второе, это те люди, которые жили жизнью благовестника. 사도행전 18장 1절로 4절을 한번 보겠습니다. И давайте рассмотрим Деяния 18 глава с 1 по 4 стих. 이 부부가요, AD 50년경에 로마에서 추방돼서 고린도에 와서 살았어요. И это те люди, которые их депортировали с Рима, и они переехали в Коринфу. 자, 그때 당시 로마는 하나의 법을 말했어요. И тогда у Рима был такой закон. 이제 로마의 이제 그 인구 조사를 하면서 이제 그 로마의 그 어떤 제도와 여기에 맞지 않는 사람들은 다 추방시켜 버린 거예요. Получается, в то время был такой закон, когда Рим, они депортировали тех людей, которые не совпадали с их критериями. 역사들은 로마가 전쟁을 해야 되는데 그 자금을 마련하려고 일부러 로마 시민권이 없는 사람들을 다 재산을 몰수하고 내쫓았다. 뭐 이렇게 얘기도 하기도 합니다. И в истории написано так, что почему они это сделали, чтобы собрать все налоги, если не заплатят, чтобы всех выгнать из страны. 졸제에 로마 제국에게 전 재산을 빼앗기고 쫓겨난 거예요. И это те супруги, которые оставили все свое имущество в Риме и ушли. 자, 이 정도 되면 웬만한 사람 같으면 낙심해가고 절망해가지고 막 희망이 없다 이렇게 할 겁니다. Наверное, какой-то человек, если прошел бы через такую ситуацию, сказал бы, что больше нету никакой надежды. 근데 이들은 고린도에 왔는데요. 전혀 그런 분위기가 아니에요. Но они пришли в Коринфу, но они не отчаивались. 그는 그곳에서 그는 전도자의 삶을 다시 시작합니다. Они начали новую жизнь благовестника. 그곳에서 그는 자기의 삶의 목적이 먹고 사는 게 아니라는 것을 그들은 이미 알고 있었기 때문에 그래요. Потому что они уже знали, что их цель не в том, чтобы только есть. 왜 성도들이 조금만 어려움이 오면 낙심합니까? Почему, когда к верующим приходят трудности, они начинают разочаровываться? 인생의 목표를 먹고 사는 데 둬서 그래요. Потому что их цель жизни является тем, чтобы просто хорошо питаться. 여러분, 우리 인생의 목표 먹고 사는 게 목표입니까? 그러면 그거는요 일반적인 짐승들이 그렇게 사는 거지요. А если наша цель жизни только правильно питаться и жить, это получается как на одном уровне с животными. 우리는 하나님의 나라와 의를 위하여 사는 사람이 되어야 할 줄 믿습니다. Я верю, что мы станем теми людьми, которые будем жить ради Божьего Царства. 그래서 그는 그곳에서요 사도 바울을 만나게 되는 겁니다. И они встретились, получается, на этом месте с апостолом Павлом. 이 사람이라는 게 비슷한 사람끼리 만나는 거예요. Обычно человек встречает такого же человека, который похож на него. 인생관과 세계관이 비슷해야 서로 통하는 거예요. Потому что взаимообщение получается только тогда, когда их мировоззрение совпадает. 브리스 아굴라가 오로지 육신적인데 집착한 사람이면 사도 바울을 만났을 때 가까이 하겠어요? 안 하지. Если бы Прискила и Акила только думали о плоском и мирском, они бы, наверное, не совпали бы с Павлом. 아마 사도 바울 만났으면 이랬을 겁니다. 지금 내가 먹고 살게 바쁜데 무슨 전도냐고 아마 이랬을 겁니다. Наверное, встретив Павла, они бы сказали, мы сейчас заняты тем, что мы должны работать.
그러나 이 부부는 그렇게 생각하지 않았어요. Но эти супруги, они так не думали. 바울을 만나자마자 우리와 생각이 같구나. 나와 같은 인생관을 가졌구나. 그들은 바로 팀이 돼 버렸어요. И они встретились с Павлом и стали одной командой, потому что их мысли, они совпадали. 그래서 18장 3절에 보니까 사도행전 생업이 같음으로 함께 살며 일을 하더니 그 생업은 청막을 만드는 것이었다. 이렇게 나와요. И в 3 стихе говорится, и по одинаковости ремесла остался у них и работал, ибо ремеслами их было делание палата. 이들이 같이 천막을 만드는 일을 했지만 이것은 먹고 살기 위해서 한 게 아니에요. Они вместе, получается, построили ремесло-палатку, но это не было их целью. 4절에 보니까 안식일마다 바울이 회당에 강론하며 유대인과 헬라인을 권면했다. 이렇게 나와요. В 4 стихе говорится, во всякую же субботу он говорил в синагоге и убеждал иудеев и еллинов. 천막을 만드는 것은 부업이고요. 전도자의 삶을 사는 것이 주업이었던 겁니다. То, что Павел строил палатку, это было просто его подработкой, а то, что его главная основная работа была, это проповедование. 여러분은 뭐가 주업이고 뭐가 부업입니까? А для вас что является основной работой? 먹고 사는 게 주업이었으면 이런 일은 할 수가 없어요. Если у вас была бы цель только ради того, чтобы жить и питаться, это не было бы так. 바울도 천막을 만들어서 돈 벌려고 한 게 아니잖아요. И Павел строил палатку не потому, что чтобы зарабатывать. 쉽게 말하면 전도 선교에 의한 자금 마련이었던 거예요. Он хотел заработать так, чтобы ради миссионерства и проповедования. 주업이 전도자의 삶이에요. Потому что его основной работой является эта жизнь благовестника. 부업은 그것을 위한 경제 활동이에요. А вторая его работа ради того, чтобы зарабатывать. 이걸 우리는 뭐냐면 선교적 기업이다 이렇게 말하는 겁니다. И смотря на это, мы говорим, это бизнес-миссионерство. 정말 성도들이 돈을 많이 벌어야 됩니다. Конечно, наши верующие должны зарабатывать. 그래서 우리 교회도 좀 이 재벌이 나왔으면 좋겠어요. Я желаю, чтобы в нашей церкви вышли даже миллиардеры. 아멘. 재벌이 좀 나왔으면 좋겠어요. 그래서 막 헌금을 뭐 한 10억씩 하고 막 이렇게 감사 헌금을 막 11조를 문제는 그게 선교와 전도를 위해서 쓰여져야 됩니다. И заключается важность в том, чтобы то, что мы заработали, нужно, чтобы использовалось в миссионерстве. 무엇을 위한 산업인가? Говорится, ради чего бизнес? 여러분 저수지에 물을 많이 담아놓기만 하면요, 그 큰 위기가 돼요. А если мы в озере соберем только одну воду, это станет большой проблемой. 그것은 전기를 만들기 위해서 활용할 때만이 그 물은 의미가 있는 거예요. И получается важно вода, и чтобы в воде было важное то, что нужно быть. 그래서 댐을 만들 때는 그 댐의 물이 어떻게 쓰여질까를 계산하고 하는 거잖아요. И получается, когда строить что-то, нужно заранее знать, ради чего это. 우리의 삶이 경제가 무조건 모으는 데만 목적이다. 그 큰 문제가 와요. А если мы будем зарабатывать ради того, чтобы только собирать, это проблема. 생명 살리는 방향을 놓고 이 경제의 응답을 받아야 할 줄 믿습니다. Я верю, что мы будем получать ответ экономику света финансов ради того, чтобы быть использованы в проповедовании и миссионерстве. 그래서 우리가 땀 흘려 열심히 일하지만 그 방향은 전도와 선교를 위한 것이다. Да, мы очень усердно работаем и живем, но это все должно быть ради миссионерства. 자, 그렇다면 뭐 이 브리스글라 아굴라가 가난하게 살았냐? 그렇지 않습니다. Если так, разве Прискила и Акила жили очень бедной жизнью? Это не так. 그는 전도와 선교에 올인한 사람이었어요. Это были те люди, которые поставили все свое на кон. 사도행전 18장 18절에 보니까 이런 말씀이 있습니다. И в Деянии 18 главе говорится так. 바울이 더 여러 날을 머물다가 형제들과 작별하고 배를 타고 수리아를 떠나갈새 브리스길라와 아굴라도 함께 하더라 이렇게 나옵니다. И говорится, куда бы Павел ни пошел, Прискила и Акила пребывали вместе с ним. 이들은요 삶의 거처가 고린도에 머물러 있는 게 아니에요. И они жили в Коринфе не потому, что чтобы жить только там. 이때부터 그는 바울과 동행하는 삶을 삽니다. И с того момента они жили жизнью, когда всегда в любой поездке пребывали 이제 вместе с 전도자 Павлом. 바울이 가는 걸 따라다니는 거예요 이제. И это те люди, которые всегда следовали за Павлом, куда бы он ни пошел. 그야말로 바울의 모든 선교 현장에 가서 이 부부는 열심히 일하면서 그 뒷바라지를 계속하는 거예요. И получается, куда бы Павел ни вступал, они помогали ему. 사도 바울의 모든 선교 여정을 동행했던 사람들. И это те люди, которые в каждой миссионерской поездке ездили вместе с Павлом. 그뿐만 아닙니다. И не только это. 고린도전서 16장 19절에 보니까 그 브리스가 아굴라 가정이 곧 교회였다 이렇게 나와요. И 1 Коринфянам 16-19 говорится, что дом, семья Прискила и Акила, это было церковью.
그의 삶과 모든 여정이 완전히 전도 선교에 올인한 인생이었다라는 거예요. И у них была такая жизнь, которая была поставлена только ради миссионерства и проповедования. 그 ICC라고 하는 유명한 주석에 보니까 이런 기록이 있어요. И в знаменитой газете говорится так. 이들 부부는 로마의 아벤틴 지역에 지금도 있다 이렇게 나와요. И говорится, что ихний дом до сих пор сейчас, ихний гроб до сих пор находится в одном регионе. 그리고 오래된 고문에 보니까 로마의 큰 도로가 브리스 아굴라 로드 그 사람의 이름을 지은 도로가 있다 이렇게 나와요. И говорится, что даже в Риме есть одна улица, которая посвящена по имени именно Прескила и Акила. 로마는요 무슨 큰 일을 하고 나면 자기 이름을 내기 위해서 건물을 짓든지 다리를 놓든지 도로를 놓든지 그랬거든요. И в Риме, когда человек был или что-то важное делал ради страны, то для него строили либо какое-то здание или назвали его именем какую-то улицу. 그 저기 그 선거에 가보면 봉주로 도로가 있습니다. И в нашем регионе тоже есть одна дорога, которая названа под именем. 우리나라의 그 마라톤 그 올림픽 가서 은메달 딴 사람 이름을 따서 거다 봉주로 도로 이렇게 많습니다. И есть у нас такое название улицы, которая была дана в честь того чемпиона, который выиграл когда-то. 도로 이름 낼 때 아무 이름이나 갖다 붙이는 게 아니에요. А когда к улицам, получается, привязывают чье-то имя, не просто так. 그러니까 이 브리스 아골라가요 복음 운동하면서도 그 로마에 얼마나 많은 영향력을 줬는지를 알 수가 있는 거예요. И мы можем знать, насколько Прескила и Акила служили, старались ради этого одного региона, что после них назвали даже улицу их именем. 그리고 그의 마지막 묘지는 로마에 있는 거예요. И последний, получается, их гроб находится в Риме. 이걸 보면 바울의 마지막 순교 현장도 로마거든요. И даже Павел, можем рассмотреть, что он погиб также в Риме. 아, 바울과 함께 인생을 마감했구나 알 수가 있는 겁니다. Мы можем знать, что, получается, вместе с Павлом они когда-то покинули этот мир. 그러니까 이게요 복음을 위하여 완전 올인, 전도를 위해서 올인했던 사람들. И это те люди, которые сконцентрированы были только на миссионерстве и проповедовании. 우리 예수한교회 성도 여러분이 복음과 전도와 선교를 해서 올인한다면 우리의 이름은 영원히 하나님의 나라에 이 말이 기록될 줄로 믿습니다. Я верю, что нашей церкви внутри Иисуса верующие, если будем так же делать, то наше имя будет записано на Царство Божьем. 이 브리스가 아골라를 향하여 바울은 뭐라고 했냐면 그들은 나를 위하여 목숨을 걸었다 이렇게 나와요. И смотря на них, Павел сказал, это те люди, которые поставили свою жизнь на кон. 그럼 이때 브리스 아골라가 죽었냐? 죽지 않았어요. Но это говорит разве о том, что они погибли? Это не так. 지금 살아서 열심히 돕고 있는데 뭐라고 하냐면 그 사람 살아 있는데 바울의 보기에는 이 사람은 완전히 목숨을 나한테 걸었네 이렇게 말합니다. Они живы, они служили вместе с Павлом, и Павел, смотря на них, сказал так, что это те люди, которые поставили свою жизнь на смерть ради служения. 왜 바울에게 목숨을 걸었을까요? Почему же они служили вместе с Павлом? 그야말로 죽은 순교보단 산 순교를 했다는 얘기인데 살아서 이렇게 순교자 같은 마음을 가지고 살았다는 건데 왜 그렇게 했을까요? И почему они, получается, выбрали этот тяжелый путь? 그는 복음과 전도의 중요성을 알았기 때문에 그렇습니다. Потому что они знали о важности Евангелия. 이 땅에 답은 복음밖에 없다는 걸 알았어요. И они знали, что в этом мире есть только один ответ, это Евангелие. 그렇다면 이 복음을 전해주는 전도자가 얼마나 소중한지도 알았어요. И также они знали, насколько же важен один человек, благовестник, который проповедует. 그래서 그는 복음을 위하여 전도자를 위하여 내가 목숨을 거는 것은 이거는 불행한 거거나 힘든 게 아니라 이거는 행복한 것이고 보람 있는 일이라고 그는 봤기 때문에 그런 겁니다. Потому что они считали, что это самое ценное служение, то, что они могут вместе пребывать с благовестником в служении. 그래서 디모데후서 4장 19절에서 바울은 이렇게 얘기합니다. И 2 Тимофеям 4:19 Павел говорит так. 이 디모데후서는요 사도 바울의 마지막 서신이거든요. И именно 2 Тимофея это последнее послание, которое написал Павел. 옥중 서신 중에서 바울이 순교하고 직전에 마지막에 쓴 게 디모데후서입니다. И именно 2 Тимофея из всех писаний именно последнее, то, что Павел написал. 근데 여기서 이렇게 표현해요. И здесь говорится так. 브리스가와 아굴라에게 문안하라 이렇게 나와요. Приветствуй Прескилу и Акилу. 이 전도자 바울이 볼 때요. 이 사람들은 나와 평생을 함께 했다라는 거예요. И в глазах апостола Павла он говорит так, что это те люди, которые всю жизнь служили вместе со мной. 그러니까 이 바울은 자기의 죽음을 지금 직감하고 있었을 때입니다. 이때가. И это то время, когда Павел уже знал, что в скором времени он покинет этот мир.
이때 믿음의 아들 디모데에게 앞으로 일어날 환란의 때를 대비하면서 믿음을 지켜라 이 말을 하면서 마지막에 부탁하는 게 뭐냐면 이 프리사 아굴라를 기억해달라 이렇게 얘기합니다. И тогда Павел передавал все свое послание к своему ученику Тимофею, который являлся ему как сын, и сказал, чтобы он помнил о Прескиле и Акиле. 바울 사역의 마지막까지 동행했던 사람들입니다. И это те люди, которые до последнего служения пребывали вместе с Павлом. 누가 최고의 제자인 것 같아요? И кто является настоящим учеником? 헌신을 많이 한 사람이라고 저는 보지 않습니다. Я не думаю, что это тот человек, который как-то много служил. 그것도 중요한데 그보다 더 중요한 게 있어요. Конечно, это важно, но есть еще важнее. 끝까지 함께하는 사람입니다. И человек, который до конца вместе. 저는 이 프리사 아굴라의 가장 위대한 점은 바울과 함께 영 끝까지 함께했다. И для меня, я считаю, то, что Прескила и Акила, их хорошая сторона в том, что они до конца пребывали вместе с Павлом. 제가 여러분과 함께 이 복음 운동에 끝까지 함께 할 수 있기를 정말 바랍니다. И я желаю, чтобы мы с вами смогли до конца пойти. 자, 말씀을 맺습니다. Дам заключение. 목숨을 바칠 만한 가치를 발견한 사람은 행복한 사람이라는 거예요. И счастливым человеком является тот человек, который выявил ценность, ради чего он должен поставить свою жизнь на смерть. 그 첫 번째가 복음의 가치를 발견했다는 거예요. Первое – это то, что этот человек выявил ценность 여러분, Евангелия. 복음의 가치의 중요성을 생명보다 귀하게 여겼다는 것은 행복한 사람입니다. И человек, который выявил ценность, является счастливым человеком. 이런 사람의 헌신은 어려운 게 아니에요. И это, для этого человека не тяжело служить. 우리가 자녀를 위해서 헌신할 때 힘듭니까? Когда мы, получается, ухаживаем за своими детьми, нам разве тяжело? 자녀가 너무 이쁘면 이릅니다. 내 눈에 넣어도 안 아프다 이렇게 얘기를 해요. И в наших глазах все наши дети, они очень ценные. 그 아이가 눈에 들어가 보세요. 안 아프겠나? 아프지. 그런데 눈에 넣어도 안 아프다는 얘기는 그만큼 나는 너를 이뻐한다 이 말이잖아요. И бывает так, что родитель, он настолько любит своего ребенка. 그 제가 막 저도 옛날에 그 피곤할 때도 새벽에 우리 둘째가 그렇게 예민했었어요. И давным-давно, когда моя маленькая вторая дочка была маленькая, я каждую ночь просыпался ради нее. 둘째면 누군지 알죠? Знаете же мою вторую 그렇게 дочку? 자주 깼어요. Я ради нее 나중에 알고 просыпался. 보니까 우리가 그때가 가장 가난할 때라 젖을 못 먹여가지고 얘가 배고파서 계속 깬 걸 모르고 우리는 걔가 예민하다고만 생각한 거예요. 배고프게 만들어 놓고. И мы, получается, не знали, что она была голодна, и каждую ночь она просыпалась и плакала. 그렇게 깨서 울어도요. 하나도 그게 짜증이 안 나더라고요. Но даже если она среди ночи плакала и будила всех нас, но мы не злились на нее. 그냥 눈이 뻘겋게 돼서 일어나도 그냥 안타깝고 왜 울까 걱정하지. 이놈의 새끼 왜 울어? 그러고서 밖에다 집어 던져. 이런 말은 절대 할 수가 없잖아요. И мы наоборот сказали, почему же она плачет, а не то, что из-за того, что она плачет, мы не говорили, давайте ее выкинем на улицу. 자녀가 밤에 운다고 해서 집어 던지는 부모라면 그 부모는 지금 정신병이 걸린 거예요. Если есть родитель, который выбрасывает своего ребенка на улицу из-за того, что этот ребенок плачет, это человек, который имеет психическую проблему. 가치를 알면 헌신하는 게 어려운 게 아닙니다. А если мы будем знать ценность, то ради нас не будет тяжело служить. 우리가 교회에 헌신하고 그리고 전도자를 위해서 헌신하는 게 어렵다 그러면 그 가치를 못 본 거예요. А если нам тяжело служить ради церкви и ради пастора Боговестника, то, получается, этот человек не выявил ценность. 그래서 브리스 아굴라는요 복음을 전하는 전도자가 너무 귀하다는 것을 알았어요. И поэтому Прескила и Акила, они знали, что очень важно ценить благовестника Павла. 저는 인격적으로는 여러분에게 존경받을 만한 인격은 갖고 있지 못해요. Я не имею ничего того, чтобы от вас получать какое-то уважение. 그 예전보다는 많이 좋아졌지만 그 옛날 모습을 보면 아마 여러분은 다 돌아갈 겁니다. Конечно, если вы будете видеть мою прошлую жизнь, наверное, вы все уйдете от меня. 저의 인격은 그렇게 훌륭하지 않아요. И я не являюсь каким-то особенным человеком. 그런데도 여러분이 저를 이렇게 귀하게 여겨주는 이유는 딱 하나일 겁니다. Но, наверное, у вас есть только одна причина, почему вы все равно цените меня. 저의 인격 때문이 아니라 제가 전하는 복음의 가치 때문일 거라고 봐요. Я думаю, что из-за того, что я проповедую об Евангелии. 저는 브리스 아굴라도 마찬가지라고 봐요. И я думаю, что Прескила и Акила тоже так. 바울의 인격이 대단하기 때문에 목숨을 건 게 아니고 그가 전하는 복음 운동의 중요성을 알기 때문에 목숨을 걸었다는 거예요. Они служили вместе с Павлом не потому, что Павел был каким-то хорошим человеком, а потому что Павел был тем человеком, который проповедовал об Евангелии. 그리고 세 번째 브리스 아굴라는요.
그는 교회의 가치를 알았어요. И в-третьих, они знали о ценности церкви. 그래서 그는 고린도서 16장 19절에서 그의 가정, 그의 집에 있는 교회에게 문안하라 이렇게 나오거든요. И 1 Коринфянам 16:19 говорится, что ихний дом был церковью. 그 부부의 헌신 때문에 고린도 교회가 탄생하게 된 겁니다. И именно благодаря ихней церкви потом попозже в Коринфе построился новый храм. 우리가 복음을 알고 전도를 안다면 복음 전하는 교회의 중요성도 알게 되겠죠. И если мы будем знать о важности Евангелия, то мы будем знать также о важности и ценности церкви. 이것은 정말 말씀의 흐름, 기도의 흐름, 전도의 흐름을 본 사람은 알 수 있는 거예요. Это может знать только тот человек, который знает течение слова, молитвы и проповедования. 오늘날에는 복음 가진 교회를 우리는 정말 하나님은 찾고 있다고 봅니다. И я считаю, что именно в это время Бог ищет ту церковь, где есть Евангелие. 그래 이 시대에 정말 복음만 전하는 교회를 우리가 섬긴다? 이것은 정말 축복이라고 저는 생각해요. Я считаю, что это благословение, когда в эту эпоху в нашей церкви есть Евангелие. 특별히 이 시대에 우리에게는 세 가지 중요한 방향을 말씀해 주고 있어요. И также Господь нам в эту эпоху дает 3 важных направления. 세 가지 뜰 있는 교회를 회복하고 세우라는 거죠. Говорится, что восстановить ту церковь, где есть 3 двора. 나는 이 시대에 브리스 아굴라가 있다면 분명히 여기에 자기의 인생을 걸었을 거라고 좀 봅니다. Я считаю, что в эту эпоху тоже есть такой же человек, как Прискила и Акила. 다민족을 살리는 교회를 놓고 헌신해야 돼요. Нужно служить и строить такую церковь, которая будет служить ради иностранцев. 치유하는 교회를 놓고 우리가 헌신해야 됩니다. И мы должны также служить ради той церкви, где будет исцеление. 렘넌트를 세우는 교회를 놓고 우리가 거기에 올인해야 돼요. И мы должны поставить все свое ради того, чтобы поставить ту церковь, где мы будем выращивать ремнантов. 그래서 세 가지 뜰이 있는 교회를 우리가 마음에 담고 이걸 놓고 24 기도 속에 들어가야 И 됩니다. поэтому, ухватившись за эти 3 аспекта, мы должны 24 часа войти в молитву. 그리고 이런 교회를 이 시대에 우리가 다음 세대를 위해서 세워주고 가야 돼요. И ради следующего поколения нам необходимо построить эту церковь и оставить это им. 요즘은 길을 걸어가면서도 매 그 생각입니다, 저는. И каждый день, пешком ходя, я думаю, 세 가지 뜰이 있는 교회를 세워주고 가야 되겠는데 어떻게 할까 기도하고 있어요. я молюсь так, как можно построить церковь, чтобы оставить это потом к поколению. 오늘 목숨 건 동역자였던 빌사 아굴라 같은 언약을 붙잡고 인도받는 우리 예수한교회 성도님 되기를 주의 이름으로 И 축원합니다. мне Господа желаю, благословляю, чтобы вы стали такими же служителями, как Прискила и Акила сегодня. 기도하겠습니다. Помолимся. 하나님 감사합니다. Бог, благодарим Тебя. 오늘 정말 복음의 가치, 전도의 가치, 교회의 가치를 보았던 브리스 아굴라 같은 응답을 누리는 우리 예수한교회 성도님들이 되게 하여 И, 주옵소서. Господь, дай нам получить такой же ответ, как имели Прискила и Акила. 그래서 우리가 목숨 건 헌신이 결코 어려운 게 아니라 가장 행복한 것이고 가장 보람된 것임을 발견하는 시간 되게 하여 주심을 감사합니다. Благодарим Тебя и то, что мы смогли выявить ценность этого Евангелия. 주 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다. Молюсь именем Иисуса Христа. Аминь. Аминь.